басня Крылова «Кот и повар». Какой-то повар грамотей с поварни побежал своей в кабак. Он набожных был правил, и в этот день по куме тризну правил. А дома стеречи съестное от мышей кота оставил. Ночь тоже возвратясь, он видит на полу объедки пирога, а Васька кот в углу, припав за уксусным бочонком, мурлыча и ворча, трудится над курчонком. «Ах ты, обжора! Ах, злодей!» Тут Ваську повар укоряет. «Не стыдно стен тебе, не только что людей?» А Васька все-таки курчонка убирает. Как, быв честным котом, до этих пор, бывало, за пример тебя смиренство кажут. А ты, ах ты, какой позор, теперь все соседи скажут. Кот Васька плут, кот Васька вор, и Ваську где не только что в поварню пускать не надо и на двор. Как волка жадного в овчарню, он порча, он чума, он язва здешних мест, а Васька слушает, да ест. Тут ритор мой, дав волю слов теченью, не находил конца нравоученью. Но что ж, пока его он пел, кот Васька все жаркое съел. А я бы повару иному велел на стенке зарубить, чтоб там речей не тратить по-пустому, где нужно власть употребить.